Так, будем прошивать ИБУ. Январь 7.2. А ИБУ у нас от ВАЗ-2107. Будем туда впихивать, не впихуемо, а именно прошивку от 2114. Ну, то есть с ВАЗовским передним приводным двигателем. Перепайка блока М73 для дальнейшей прошивки. Для начала прогреваем место пайки, чтобы паяльнику было проще работать здесь, поскольку плата многослойная и довольно-таки теплоемкая из-за этого. Прогрели. Плюс-минус там 100 градусов, я думаю, будет. Дальше перепаиваем резистор, ставим его наискосок. Вот. Теперь будем прошивать блок. Отдыхаем. Пробуем. Ага, сейчас блок не включился. У нас залетает прошивка. Прошивка залетает евро 0. Прошивка залетает уверенно. Очистился флеш. Программируется флеш. Так, пока флеш программируется, немного расскажу о том, что будем делать. Будем делать блок из Жигулевского. Будем делать блок под передний привод. Помимо прошивки будем также перепаивать все вот эти элементы, которые не достают в этом блоке. Ну, соответственно, это будет происходить после того, как у нас блок выйдет успешно на связь после прошивки. Вот. Также некоторые элементы можно взять отсюда. Вот. Возможно, еще вот эти элементы возьмем. Кварц тут есть, это нам ничего не понадобится. Ну, в общем, вот эти вот все элементы, вот эти две микросхемы и, соответственно, обвязку. Будем все ставить сюда. Кошка там что-то орет, видимо, скучает. Вот такая кошка у нас. Кошка погладить, чтобы не скучала. И убирать, чтобы ничего херам не замкнуло и прошивка не мешала устроить. О, пойдем выпустим. Итак, слышим, что прошивка прошла. Выходим из режима BSL и проходим идентификацию. Ого, идентификация прошла. Прошивка у нас теперь читается как прошивка от 14. То есть продолжение у нас все-таки будет. Будем перепаивать все деталюхи. Так, дальше что нам нужно проверить? Далее нам бы следовало проверить, выходит ли блок на связь и как он вообще реагирует. Возможно, еще запустим его на машине. Но я думаю, перед этим мы перепаяем все данные детали. Для этого нам надо отключить питание. В принципе, отключать блок от проводов не имеет смысла. Далее находим наш флюс, который у нас неизвестно в какой коробочке лежит. Вот он флюс. Такой вот колби, использую из-под инсулинового шприца.
Так, вот так успешно у нас прошла прошивка. Проверяем блок на выход на связь. Блок на связь выше 21.14, 1.68 клапанов. Все верно. Так, в принципе, теперь допаиваем транзисторы. Место. Как видим, блок определился. 21.14. Да, -1. Итак, проверка того самого блока, который мы перепаивали, прошивали с прошивки 21.06 на прошивку 21.14 и допаивали дополнительные микросхемы на датчик детонации, датчик фаз. Машина не заводилась 2 недели, даже не знаю, хватит ли аккумулятора на запуск. Почти завелась. Нет, видимо, аккумулятора нам не хватит. Пойдем прикуривать от Соляриса. Солярис стоит там. Интересно, я его закрыл? Да, Солярис закрытый. Пойдем заключаем от Соляриса. Так, дубль 2. Аккумулятор на колени оказался севшим. Подкинул провода свои новые, самодельные. Интересно, насколько их хватит. Помогут ли они вообще? Калина, перепаянный блок. Пробуем заводить. Завелась. Ошибок нету. Блок перепаянный, переделанный. Провода, как видим, помогли хорошо.